Вы на канале Сахаминт, и сегодня у нас, как вы догадались по названию, чушь, бред, камера, мотор. Да, и это означает, что мы будем разговаривать о всякой ереси, которая мне сейчас в процессе видео будет приходить в голову. Я буду делиться с вами моими новостями, и вот. Теперь можно начинать. Да, кстати, я купила такие ручки для, конечно же, школы, чтобы поднимать себе настроение. Конечно, писать я именно вряд ли буду. Они еще, кстати, пахнут классно. Класс. Писать я именно вряд ли буду, потому что не писать и что. Но я уже пописала ими. Мне очень нравится. Вот он такой тоненький. Так, тут я начеркаю, ну, да не суть. Покупочка номер 2. Это карандашки. Пишут они хорошо. Вот так. Это красный цвет. Тут я сильно давила, тут вообще не давила, а тут немножко давила. Ну, обычные карандаши, конечно, так, да. Но, в принципе, да, можно, короче, позволить себе. Это они, по-моему, цена очень доступная и для всех. И покупочка номер 3. Это к Новому году. Такие снежиночки. Вот в одной упаковочке есть 2 штучки. Так. Вот. И стоит, по-моему, дорого для 2 штучек. Но зато красиво смотрится. Да. И так, давайте начнем. Так. Сегодня, вчера у нас в классе разбили стекло. Если ты не из моего класса, надеюсь, у меня такие подписчики есть. Позавчера. Так. У нас так. У нас ничего в классе интересного такого не происходит. Даже не знаю. Что у нас было в классе интересное? Ничего, наверное. Ой. Да. Если я снимаю чушь, бред, мотор, тогда это чихание, сморкание, кашляние. Просто это же не чушь, точнее, как чушь, без чуши. И, кстати, да, у меня есть такой слезу. Кстати, очень такой винтажный, мне нравится очень упаковочка. Сейчас я покажу. Вот такая упаковочка у него. И он уже вообще даже не тянется, просто на месте его надо разогреть. Положим, пускай греет. Так, через минуту где-то мы его достанем. Вот, коробочка интересная. Тут написано опасно, насколько я понимаю, каушен. Вот. И есть такая же, только зелененькая. По-моему, очень прикольно смотрится, так интересно. Как, ну, это как бы космические сопли, да, и как бы вещество опасно. Так, я думаю, уже... Нет, еще нельзя, еще не полностью прогорелся. Вот. Так, о чем мне еще с вами поговорить? У меня появилась новая рубрика. Да. Когда... О, у нас сегодня в классе была контрольная по математике. Я надеюсь, будет все хорошо. Так, если кто-то по моей ручке пишет. Я думаю, это вам не очень интересно. Но снимать нечего, поэтому будет сниматься чушь, бред, мотор. Нормально, правда? О, кстати, я забыла вам показать новиночку. Вот терочка. Она не та. Я сейчас вам покажу. Так,
вот она, да, и вот она, это. Вот. Видите, сколько мне пришлось отрезать? Жалко, правда? И вот они вроде, они такие же по ширине. Вот, короче, класс. У меня будет новая тростирка. А эту, вот эту можно носить на искусство вместо тех маленьких крестиков. И еще удобно. Вот. Это спасибо, Никита. Надеюсь, ты смотришь это видео. Я, конечно, считаю себя такой популярной, просто так, сейчас покажу. Что-то ручка. Да? Смотри, так. Ой-ой-ой, боже мой. Так. Не могу. Нормально. Боже мой. О, кстати, надо такую роспись сделать. Всях. И лол. Кстати, я слышала, что некоторые блогеры по своему названию из Ютуба делают себе роспись. Тупо, правда? Надо мне тоже так сделать. Так. Боже мой, что это за фигня? Что меньше так не берет? Вот все. Классно пишет. Мне нравится. А если писать обычным почерком, не вот таким, ну, не под таким наклоном, а вот всем привычным таким наклоном. Так, пишем. Так, что мы напишем? А, точно. Ой, мне уже не получается без наклона писать. Жарко. Вот так. Так, больше видно, как напишет. Мне так больше нравится. Что напишу? Сейчас я еще кое-что напишу. Subscribe. Сахарин, подпишись на канал. Лайк поставь. Если что, он выглядит так. О чем бы еще с вами поговорить? Я думаю, бреда и чуши на сегодня достаточно. Давайте пересмотрим мою коллекцию стирок. Да. Так. Закрываем мебельские карандашки. Вот так теперь выглядит моя коробочка. Я фанатею от миньонов. Это было заметно по моему рюкзаку. Да, и это были печеньки когда-то. Печеньки. Сдобные, шоколадные. Вот изображен такой миньончик. Сама она железная. Вот так вот она открывается. И тут нарисованы всякие бредовые изображения. Тут написано «Упс». И вот наклейка какая-то. Нет, ставка. И написано «Миньонс». И тут еще по боковым написано «Миньон фри». И вот по 3 миньончика. Ой, видите? Уже бред мотор, я икаю. Да. Раньше здесь лежали блестки. И поэтому все стирки уже в блестках. Даже ту, которую я только что положила. Вообще ненавижу их чистить. О боже, мне еще надо чистить. Вы вот посмотрите, во что превратилась белая стирка. Боже мой, как это чистить? Их же мыть нельзя вроде. Ладно, ничего страшного. Итак, первая стирка, с которой мы сегодня познакомились. Это стирочка такая. Вторые 2 стирочки. Это стирочки вот такие. От формата. Так, вот так. Даруешь. Помадка. Давайте мы вам губки красненько. Готово. Так, потом вот такая.
переодевайте на ручку. Пишем, схватились черный. Ну, это работает только с простыми карандашами. Давайте. Пишем. Стерли. Пишем, стерли. Реклама карандаша. Не покупайте такие карандаши. Так, следующий сертификат от Кохинор, от профи, от профессионал, от Сильверхоф. Даруешь. Форбус. Фактис. Робот. Всем больше всего нравится робот. Сумерки. Сага. Моя коллекция пластиков. И тут их 22. Листики закрываем. Все металлическое. Чистого металла. Ой, мы уже с вами заболтались. Пора прощаться. Всем пока-пока. Вы были на канале Сахамин. Пока. Если вам понравилось это видео, тогда ставьте лайки и подписывайтесь на мой канал.